Слава Господу! Рад, рады вас видеть сегодня на этом месте. Слава Богу, кто сегодня, кто первый раз также вас рады видеть. Слава Господу! Аллилуйя! Слава Господу! Мы пришли сегодня в Дом Божий. прославлять нашего Бога. Слава Богу, знаете, погода прекрасная. Еще хочу раз повториться, весна, Красота, да, весной всегда хорошо. Слава Богу, вы знаете, хочется, чтобы, конечно, хочется всегда, чтобы в нашем сердце было весна и лето, да. Чтобы всегда было, когда Господь с нами, когда мы хорошо, когда мы этот самый, чтобы чтоб всегда Господь был с нами. И здесь у нас было светло. Ну, бывает так же, что нам и бывает и темно. Но мы должны понимать и знать, что всегда Господь есть нам свет. И чтоб как бы темно не было, мы смотрим на кого? На Иисуса Христа. И Он для нас есть кем? Светом. Он есть свет. Он для нас должен быть всем. Он так и есть всем. Нам Иисус Христос. Аллилуйя. И перед первой молитвой бы сегодня я хотел бы зачитать Псалом. Псалом Давида. Псалом Давида. 137. Давайте откроем. Псалом 137. Открыли? У кого из Библии, у кого нет, пожалуйста, смотрим на экран. Там тоже есть, слава Богу, сейчас такие технологии, что и там можно, и там смотреть, телефона, смотреть везде. Слава Богу. Аллилуйя. И прочтем псалом. Славлю тебя всем сердцем моим. Перед Богами пою тебе. Поклоняюсь перед святым храмом твоим. И славлю имя твое. За милость твою. И за истину твою. Ибо ты возвеличил слово твое. Превыше всякой имени твоего. В день, когда я возвал, ты услышал меня. Селил в душу мою бодрость. бодрость. Прославят тебя, Господа, все цари земные, когда услышат слова уст твоих. И воспоют пути Господни, Ибо велика слава Господня. Высок Господь. И смиренного видит, и гордо уз, узнает издали. Если я пойду посреди напастей, Ты оживишь меня, прострешь на ярость врагов моих руку Твою и спасет меня, Ясница Твоя, Господь совершит за меня. Милость Твоя, Господи, вовек делу рук Твоих не оставляй. Слава. Слава, нашему Господу. Аллилуйя. Прекрасный псалом. И Давид поет и говорит, славлю тебя всем сердцем моим. Перед Богами пою тебе. Я не знаю, что за боги, но я знаю одно, что он пою тебе Господу живому. Аллилуйя. Кто кому поклоняется в нашем мире, не поклоняется только живому Богу. Мы знаем, что люди поклоняются и идолам, и всему. И, наверное, Давид хотел сказать, что пою перед этими, этими неживыми богами своему Богу. Какому Богу? Живому Богу. Бо Иисус Христос живой Бог. Наш Господь живой. И нету другого Бога на земле. Нету. Только идолы. А Бог только один живой. Наш Господь. Иисус Христос который победил смерть и воскрес и дал нам жизнь. Он только смог дать нам жизнь. И мы эту жизнь имеем благодаря кому? Иисусу Христу. Аллилуйя. Он был мертв, но он воскрес и показал этим, что и мы имеем. И мы имеем такое право на жизнь вечную только желание нашего сердца, чтобы наше сердце было открыто перед Ним всегда и не закрыто. И здесь сказано также, что <клёх> высок Господь, шестой стих, высок Господь и смиренного увидит, смиренного увидит Господь. Аллилуйя. И гордо узнает издали. Гордого тоже видит Господь. Так что от Него никто не спрячется. Ну, я знаю, что, слава Господу, мы со смирением приходим к Богу. Аллилуйя. Бо мы любим Его, а Он любит нас. Его милость велика для нас, для каждого из нас. Он милует нас. Каждый день Его милость на нас. Каждый день на нас милость Его. Аллилуйя. Давайте сейчас станем на наши ноги и поднимемся. И в этой первой молитве поблагодарим нашего Господа. Аллилуйя, что мы сегодня на этом месте, что мы можем быть. Аллилуйя. Господь.